Opel Corsa, ребятушки. Клиент попросил поменять масло в коробке. Поддон снял. Ключи на 11, головка. Короче, все почистил там. Обезжирил. Прокладочка. Оригинальное масло. Вот такое GM-овское. Уровневая пробка находится. Проще колесо снять, конечно. Вон оно. Ключ на 13 головкой. Здесь магнитики я помыл, почистил. Вот она, пробочка сама. И здесь у нас еще вот такая вот везде, ребята, какофония. Абсолютно везде бежит масло. И хрен поймешь. Масло слилось вот так вот. Грамм, наверное, 600-800. Вот такой вот жижи.